Почему рак на горе не свистит? Выслушав рассказ лиса, Колобок покатился дальше. И выкатился он на берег реки. И тут, как всегда пятясь, на берег выполз рак. Такого Колобок еще никогда не видел. «Привет, членостоногий. Что тебе понадобилось на берегу-то?» «Привет, плесень. И я рад тебя видеть», — ответил рак. «Как поживаешь?» «Да потихоньку. Мне-то торопиться некуда. Давай рассказывай, какая напасть из тебя из речки-то выгнала». «Но это не первый раз. Однажды меня вытащил браконьер. Помнишь, наверное, скороговорку? Шел грека через реку, видит грека в реке рак, сунул грека в реку руку, рак за руку грека цап. Так вот я и вышел из реки первый раз на сушу. Еле ушел от браконьера. А сейчас в гору полезу, чтобы после дождичка в четверг свистнуть на горе, чтобы показать кое-кому, где раки зимуют. А кое-кому это кому? Да развелось браконьеров, да не только их. Да остальные люди безобразно относятся к воде. Мало им того, что бросают всякую дрянь в воду, так еще и заводы сбрасывают туда же отходы свои. Кто в таких условиях выживет? Скоро люди забудут не только о рыбе, но и лягушках, и даже комарах. Зная мою любовь к воде, позвал меня к себе водяной. Тоже издалека начал о проблемах наших рассказывать. А потом и говорит, что есть один способ исправить положение. Говорит, надо забраться на Ведьмину гору и после дождичка в четверг там посвистеть в особую свистульку. И показал мне ее. Я-то сам свистеть не умею. Тогда, мол, исполнится даже самое заветное и неизбыточное желание. Только сделать это должен рак. Так водяному говорила в далеком детстве его сестра Баба Яга. Как не отказывался я, да видно деваться некуда. И вот я здесь. Хотел Колобок показать раку дорогу, но тут на берег вышел мальчишка. Он схватил рака и бросил свой мешок. И пошел своей дорогой. А на Колобок, покрытый плесенью, даже внимания не обратил. Так и пропал рак вместе со своей волшебной свистулькой. И никогда уже он не сможет свистнуть на горе, и заветное желание никогда не исполнится. Постоял Колобок, подумал об этом и покатился дальше.